Год 1941. Немецкие войска продолжают наступление на Ленинград. Японцы оккупировали Сайгон. А в США продолжают обдумывать свои действия. Какая еще война? Тем временем в Лондоне Блицкриг и не думает заканчиваться. В ответ на это премьер-министр Черчилль отправляется назад во времени и собирает величайшие умы планеты в отчаянной попытке изменить ход войны. Никола Тесла, известный любитель голубей, повелитель электричества. Табути, первый в мире химик, чьи тоники и духи могут затуманить разум мужчины. Чарльз Дарвин способен обращаться в любое животное. Но убедительна ли его радикальная теория эволюции? Бог его знает. Мария Кюри – повелительница радиации, так что с ней определенно лучше не шутить. Зигмунд Фрейд. Понятия не имеем, что он здесь делает. Потому что я умею управлять сексуальными желаниями людей. Узрите. А также новый член команды – 14-летний клон Альберта Эйнштейна. Для него время относительное, что и позволяет ему развивать невероятную скорость. Вместе они друзья-супер-ученые. А теперь давайте поглядим, как они готовятся к своему новому приключению. Что ж, друзья суперученые, на этой неделе перед нами очень страшная угроза. Нарушение патента? Мужской шовинизм? Гигантский гидробот, который сюда ломится? Нет, намного хуже. Все яблоки Англии исчезают. Остались только эти яблоки. Не годятся даже на английский пирог. Z3, веди нас в курс дела. Конечно, герр Черчилль. Лучше бы ты меня так не называл. Я обнаружил такое же мистическое исчезновение яблок еще в 1600-х. Каким-то образом кто-то или что-то отправилось в это время и систематически уничтожило яблоки. Каждый Генри Смит, каждый Макинтош. И да, даже Щемеренко яблочный король. Возможно, эти яблоки используют как источник энергии для какой-нибудь зловещей машины судного дня. Возмутительно! Истребление наших яблок приведет к смерти пчел. Мы будем находить их трупики повсюду. Отправляйтесь назад во времени и узнайте, кто стоит за всем этим. Может, нам лучше сначала заняться Хитлерботом? В наукомобиль! Не так быстро, Альберт. Ты пока маловат для этой миссии. Это прямо пропорционально МЦ отстой. Мне нужно в ванную комнату. Пока, Фрейд, удачи на миссии. Итак, как же ж ты поступил? Ну, конечно же, выпорол до полусмерти. Дети не стоят тех проблем, которые они создают. Вот именно. Сюда, Дарвин, давай, мальчик. Друзья суперученые успешно прибыли в прошлое. Отлично. Смотри внимательно, Альберт. Эти люди профессиональные исследователи. Узри, как они будут искать улики, не упуская ни малейшей детали. Твою ж мать. Я тебе покажу, кто здесь маловат. С чего же нам начать?
Сначала поищем яблоки. Часть этого сада совсем опустошена. Кто первым найдет яблоко, тот проведет со мной 10 минут за сараем. Тут яблок нет. И тут яблок нет, и тут нет. Нет, я... Не может быть. Исаак Ньютон! Как же ты крут, и даже не знаешь, что закон притяжения во мне пробуждает. Надо рассказать остальным! Они не поверят своим ушам! Вашу ж мать. Лазеры. Если это так, то мы имеем дело с технологией куда более продвинутой, чем наша. А значит, тот, кто это устроил, должно быть из будущего. Ну, то есть не из нашего будущего, а из будущего. Из будущего. Типичная женская истерия. Ребята! Ребята! О, боже! Вы ни за что не поверите! Эйнштейн, а что ты здесь делаешь? Да неважно! Слушайте! Яблочный сад не место для молоденьких юношей. Постойте, дайте рассказать! Если нужна помощь с биологией, подождал бы, пока мы будем дома. Нет! А! Смотрите! Эй, а ты нашел яблоки? Ты немного моложе остальных моих кавалеров, но уговор есть уговор. Это Исаак Ньютон! Помимо того, что он мой кумир с самого детства, он еще отец современной физики! Его теория гравитации изменила мир! Которую он придумал, когда яблоко упало ему на голову. Он еще более величественный, чем я представлял! Хорош дышать на меня. К тому же Ньютона явно переоценили. Он же до сих пор верит в алхимию. А это еще что такое? Что это за чертовщина? Ошибки природы. Надо об этом доложить. За 3. Черчилль дома? Эй, Черчилль! По-моему, мы нашли уничтожителя яблок. О, боже мой! Z3. Анализ. Und момент. Сканирую время в поисках визуального совпадения. Данные получены. Это советские космонавты из будущего, родом из середины 1950-х. Из будущего? Расширенный анализ. Я обнаружил пропагандистский фильм с деталями их миссии. Запускай. Узрите наших храбрых русских космонавтов. Здесь, на современной учебной базе, они с усердием работают день и ночь, чтобы стать первыми людьми, полетевшими в космос. Вот они на борту спутника, который глупые американцы считают всего лишь спутником. Хотя это корабль. Просторные помещения содержат все удобства, как дома. Незначительные проблемы, как облучение солнечной радиацией, легко преодолевается. Смотрите, как русские тела быстро адаптируются к суровым космическим путешествиям. Наши храбрые космонавты пролетят вокруг Марса и вернутся назад во времени, чтобы западные открытия в области физики никогда не произошли. Наши космонавты изменят ход истории во имя матушки России. Если их план сработает, это нанесет непоправимый вред истории человечества. И все, что мы знаем, перестанет существовать. Друзья суперученые должны сделать все, чтобы яблоко упало на Исаака Ньютона. Космический зомби-коммуняки из будущего. Взять их.
Получай! На! Ай! Думаете, вы победили? Но кое о чем вы все-таки забыли. То, что Винстон Черчилль мой наставник. Если он хоть чему-то меня и научил, так это всегда брать свой обед. У него получится. У него может получиться. Почти у цели. О! Ха-ха, прямо в яблочко. Какого черта нам теперь делать? Давай просто свалим отсюда. Стойте! Чем же это отвернулось? Надо проверить учебник по истории. Сойдет. You are so cool, you don't even know how your law of attraction meant to me deep down. You are so cool, I'm where I am right now, because without you, I'd be all on my Вы смотрели эту серию? Мария Кюри вообще не такой была. И не говори! Нацистский бомбардировщик вначале был не той модели, которую использовали в 1942. Не говоря уже о том, что яблоко, которое упало на голову Ньютону, вообще миф. Разве величайшее открытие всех времен произошло благодаря... pulling me on the way to the ground. Your gravity's too much to bear. My head's starting to spin, just like a globe. Tell me it's something we share. These long years that passed have kept us apart. Why don't you live closer